И проводим непосредственно на ключице. Там, где у нас крепится платизма, становимся на серединку и круговыми движениями идем вдоль ключицы, уходим на плечо. Снова становимся на серединке. Проход такая, вверх, вверх мы проходим перед грудино-ключично-срединной мышцей и сзади грудино-ключично-срединной ножки. И снова вверх и сзади. И прокатываем круговыми движениями непосредственно вот эту подбородочную зону, где у нас формируется. И теперь опускаем голову, делаем прокат от середины до угла молодости. Вот таким образом. Делаем вдох. Два. Язычок. И прокатываем. А то мы захватываем от края и начинаем уходить в висок. Но зато ощущения необыкновенные. Я вот так каталась, рукой прижать затылок, для того, чтобы еще больше расслабить затылочную мышцу. Меняем руку в другую сторону, еще меняем руку. И я жду вас на следующем занятии. Была рада видеть вас здесь сегодня рядом со мной. Ваша Наташа.